Так. Вызвали нас, у нас тут текут жироуловители. Сейчас будем разбираться, что тут происходит. Где какие утечки? Что, внутри он чистый, да? Надо включить, может, посмотреть. Так, что у нас тут с этими? С гофрой. Вот эта вот гофра так не должна быть. Вот эта гофра. Надо ее складывать. Да, я ее раньше нашила вот на эту коробку, чтобы она была изгибом. Надо, чтобы она, надо было, чтобы она поднятая была кверху. Да, подожди, сейчас посмотрим, как. Там дырочка свободная. Я сейчас просто пальцем убрал. Он грязный, такой чисто, его недавно снимали. Прям посмотри, вообще стоит. Видишь? Ага. Только почему вот это так? Ну тут, во-первых, сам выход как-то все тут сделано так. Вот эту гофру надо собирать. Ну, это понятно, а вот смотри, выходы. Вот как стоял, даже не поднимается. Уходит она, не уходит, по идее. Ну, по идее, должна уходить. Уходит. Мне кажется, это тоже дополнительно даже. Уходит медленнее, чем приходит. Дырка закрылась. Ну, надо, может быть, почистить трубу. Думаешь, труба? Ну, да, почистить, конечно. Там проход, видимо. Перчатки не брал. И я перчатки не брал. Надо вот в перчатках все дело делать. Там чистить надо трубу. Засор в трубе. Прям по-любому. 100%. Да, конечно. Труба забита. Значит, получается туда. Да. Туда засор. Да. Оттуда выходит, да, получается. И из-за чего? Ну да, туда и выхода нет, выход плохой, труба засорена. Сейчас мы посмотрим там. Здесь что у нас? Что? Ну тоже не дно, а бока выходят. Я не знаю, сейчас посмотрим. Не, ты пощупай, смотри, что вокруг мокрого. Да сухой он вообще Я полностью. просто все стыки. Сухой он вообще. Где тут что текло, не знаю. Этот сухой.
Залезем туда. Текут. Вроде не текут они. Сейчас будем смотреть. Там вообще саму мойку надо поднимать. Гофра перегибается. Ну, понял? Жироваловитель стоит. И гофра на изгиб прямо она. Да, на излом. То есть мойку надо на что-то поднимать ее выше. А ты что, не он? Он вообще сухой, идеально. Он не текет. Я не знаю, что там текло. Надо разбираться. Он вообще идеально. Он... А он все время так. Что тут могло течь? Понять не пойму. Вот вода, да? Самого ничего там. Да вроде ничего не текет. Самый жироуловитель, что ли? Да. Сам пластик. У меня было такое чувство, будто у него прям внутри. Внутри он все уходит отлично. А в отличие от того. Ну это надо его вытаскивать. А перчаток вообще нет, да? Блин, плохо. Здесь поизмораюсь. Ну ладно, будем сейчас. Но проходимость хорошая. Там надо трубу чистить, а здесь надо разбираться. Ты выключил, чтобы я трубу почистил. А, она там идет, да? Ну они ж вот оттуда. Я пошли, понял. Да? Сейчас я просто спустился и сейчас. Давление нет. Сам жирик работает хорошо здесь. Вопрос в том, что утечка. Ну сейчас я его разберу, вытащу сюда. Я, короче, знаешь, я тогда начинаю чистить. Давай. Все, вода ушла. Вода. Так. Окей.
тут, конечно, тут 90-го колена с отверстием нету. А тот, кто устанавливал? Ты? Там нету 90-го колена, там жир весь будет в трубу уходить. То есть нету вот этого колена с дырочкой. Нету, вообще отсутствует. Просто прямая труба заходит. Да? Да. В ревизии я уже Был такой он? Нет. Ну нету. Вот сейчас я смотрю. С собой есть колено, но только 45. Вот смотри, как тут был. Вот он у меня стоял в этом. Видишь, нет? Он был. Был так? Нет, не был. Он был с колена. А, был. Но нету его нигде. Он у меня стоял в этом, на кофейне, ну, на заводе. Мы Ну, сделали- то есть здесь ставили с коленом, да? Я не знаю, я потому что ставил его там. Уже с этого забирал. После ревизии он у меня месяц. Ну, короче, его надо сделать. Как бы, если нету, то есть взять 90 и дырочку просверлить здесь. Это я понял, конечно. Нет, у меня с коленом, мне даже фотки скорее все время. И вот эту трубку удлинить надо. И вон там резинку заменить, она вообще вот так вот гуляет, оттуда, возможно, и текет. Вот. Она просто вот, Давай я сейчас поменяю. вообще еле держится. Сейчас А вот на дне, видишь? Да это вот за ней тащится, я вот и пытаюсь куда-то на сухое. Давай смотри, вот так вот сделаем. А нет, вытирай его. Я не знаю, вроде. Вроде все нормально. Это нормально? Мне кажется, с трубы текет. Вот там все еле держится. Уплотнитель, ну, уплотнитель не держит.
Вот. Ну и то, что вот этой штуки нету, труба будет засоряться. Видала, она еле-еле. Что, вылазит? Зацепить нечего. Вилку, наверное, ложку. Ну-ка, дай я попробую. Ну-ка, на, вот. Надо было отверточки взять, что-нибудь еще. Я нормально. Ее может этим смазать мылом. Нет, все встало. Свободно как уже. Ну, это уже ушатанный этот сам. Вот этот 90-й. Сейчас, погоди, давай. Вот этот попробуй. Зайдет. Вот тоже свободно. Может держать-то будет, Ну, пусть стоит. прям на лайке ходит. Скорее всего, саму трубу надо менять уже. Вот этот пролет. Да, да. Надо трубу менять. Потому что сами трубы, мне кажется, текут тут. Жирик не текет. Смотри, труба текет и, скорее всего, смотри где текет. Это Вот только он, что- нет, уплотнитель, вон, видел? Нет? Ну ты только что открыл. А, нет, все. Он нормально, он не текет ничего. Это трубы текут. Проверял, они вообще... Да, это трубы текут. Вот эти вот все стыки текут. Глянь, смотри, пальцы. Да, надо просто все замерить, что нужно. Как раз заменить, ну, поставить сюда 90 этот с дырочкой. И вот эти все пролеты полностью на новые трубы заменить им. И все. Эти снять, а новые поставить. Да. Пока поставить, чтобы пользовались. А так все поменять надо будет. Это все. А этот жирик чистый, он там в принципе нормально все. Че? Да он сырой просто. Конечно. Что там может течь? Вот он литой. Но перемёс не могло, потому что на улице стоит. Может такое? Ну, возможно. А что его? Менять? На другой? Мы сейчас это сделать не можем. А где у нас? Да. Ну, живик есть у нас. Заявку до вторника не могу заявку. Ну вот, как оформят, так. А у нас есть там, да, жировый? Ну вот, поменять им надо просто будет его. А это проверять. Ну да.
еще. Там открыто. Что, сильно? Ну, конечно, я не могу этот вытащить. Что, он назад не идет? Нет, не вылазит. Сейчас, погоди, давай. Труба забита. Труба забита, да. Как раз не проходит на таком масштабе. Вот тоже заявку надо подписать, чтобы с нормальным оборудованием зайти. Вот так топить начнет и что? Ждать, пока заявку подпишут, что ли? Вот он начал. Так, а где она у нас там? Она туда, в соседнюю, наверное, уходит, да? Помещение. Я вытянуть не могу. Так, давай сейчас я подойду туда. Ну-ка. Чё? Туда. Она здесь. Ходит, все. У меня тесто само становится. Тут ревизия есть. 110-ю. Вот она сюда выходит. Этот фонарик. Пойдемте курить на 3 часика. Че, ушла там вода, да? Вот видишь, где она? Вот она, спираль. Все, забирай. Там. Тянется? Тихо, стоп, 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 стоп. Тряпочка. Сейчас тряпку отмотаем. Давай. А что, вас не касается, да?
Кого? Пожарная тревога. Пожарная тревога? Да. Пошли отсюда. Пожарная тревога. Пожарная тревога. Сказали всем валить. Что, надо забрать все ключи. Один ключ вы там уже берите. Можно Пожарная тревога. Отлично. все тут 1005. Давайте побыстрее. Кто оделся, выходит, кто не оделся, одеваются. Не оделся, все. А мы не оделись. Все закрывают. Дай ключ у тебя. Понятно, что ты? Ну да. А где мы пойдем, все с этим не работает? А, пешком, ну да. Здравствуйте, девочки. Вот работали, а тут пожарная тревога началась. Там все отвлекаем, все это. Ну, как бы ладно. В Ривьере, короче, у нас тут возгорание обнаружено. Ну, сейчас разберутся, да пойдем. В принципе, все там. Там что-то, видимо, застряло просто. Все.